преддверии фестиваля, который в эти дни проходит в Уфе, в Башкортостане, вы наверняка не раз видели видеоприглашение после посла 6-й Всемирной фольклориады народной артистки России Надежды Бабкиной. И сегодня она у нас в студии вместе со своим ансамблем «Русская песня». Начинаем этот день музыкально. А около летаешь, а прости, летишь, летишь. Жаль, жаль, жалко мне, а прости, летишь. Жаль, жаль, жалко мне, а прости, летишь. Жаль, жалко мне, жаль, жалко мне. Жаль, жалко мне, а прости, летишь. Жаль, жалко мне, жаль, жалко мне. Жаль, жалко мне, а прости, летишь. Та-та-та, та-та-та, та-та-та-та, та-та-та, та-та-та. За здоровье, за мир, за дружбу! Осяку вам прилипнет, а с нею я умру. Осяку вам прилипнет, с нею я умру. Жаль, жаль, жалко мне, с нею я умру. Жаль, жаль, жалко мне, с нею я умру. Жаль, жалко мне, жаль, жалко мне. Жаль, жалко мне, с нею я умру. Жаль, жалко мне, жаль, жалко мне. Жаль, жалко мне, с нею я умру. Мне кажется, сейчас все те, у кого осталось хоть чуть-чуть вот этой вот сонливости, она просто как рукой снята благодаря ансамблю «Русская песня» и Народной артистки России, художественного руководителя, директора Московского государственного академического театра «Русская песня» Надежде Бабкиной. Да, доброе утро еще раз. Рады Доброе утро. видеть вас всех в нашей студии. Вы такие заводные, слушайте. Да. Даже нам-то тяжело было устоять. Это надо успокоиться сейчас. «Проснись и пой» называется. Однозначно. Понимаете, кто на что учился и кто чего выбирал в этой жизни. Мы выбрали эту профессию. Ну что ж, издержки профессии. Иногда можно не спать, но выполнять все задачи, которые поставлены перед нами, перед всеми. Вот Надежда Георгиевна не просто так говорит, что они не спали, потому что вчера они замыкали вот этот концерт, который открывал сердце фольклориады. Завершали полностью эту большую программу фольклориады. Очень много было гостей, которые прекрасно совершенно работали, удивительно, нарядно и так далее. Даже и сегодня все, что здесь происходило в этой студии, та же самая была история. Мы просто все повидались, как родные люди. Это очень важно. И мы завершали. Нам выделили огромное, так сказать, количество времени, целый большой такой кусман. Но все выполнили, все замечательно. Народ не расходился, аплодировали. И надо отдать должное, вообще Башкирия гостеприимная республика, и с большой радостью мы сюда приезжаем. Это чудесно. Встречают всегда. Всегда гостеприимно, всегда хорошо. И даже мы очень любим коллектив и общаемся с ними давно, с профессиональной точки зрения, «Аргымак». И вчера подошли ребята и говорят: слушайте, может, мы замутим что-нибудь вместе? И таки придумали, мы нашли песню из своего репертуара, им пересылаем, сейчас они будут делать аранжировку. Они говорят: тогда вы поете на башкирском, а мы на русском. А я говорю: потом вы по-настоящему, потому что не дай бог мы что-нибудь не то споем, нас неправильно поймут. Есть риски. Ну, риски есть, У конечно. вас есть плюс, вы поете хором, там какие-то Ну, далеко не хор, это съедаются. ансамбль, потому что хор, когда человек 80, 90, а то и 100. Я имею в виду, что я один человек. Группа такая быстрого реагирования и всего-то навсего. Но это группа звонкая, громкая, профессиональная. Это однозначно. Как, скажите, пожалуйста, долго вы в итоге ждали фольклориаду? Вы Ждали же как много посол. лет, кстати сказать. И В России. готовились, много раз входили в образ, но, к сожалению, этого не происходило по разным причинам, а сейчас особенно. И понимали, что, конечно, нужны мощные силы,
с медицинской точки зрения, и, кстати сказать, волевое решение и главы, потому что для народа необходимо не только вакцинирование, не только страшилки и угрозы, не только вот эти пугалки всякие, да, это не очень хорошо, но еще какой-то обнадеживающий процесс, какую-то веру и надежду вселять в то, что преодолеем, справимся, подчинимся этой ситуации, но жить-то надо каждый день. Понимаете? И в этой ситуации надо, чтобы не было ни для тебя угрозы, ни для окружающих. Надо все-таки принимать правильные решения и правильно действовать. В жизни не только мы кушаем, но еще должны развлекаться. Не только думать о себе, но еще о тех, кто с тобой рядом. И это надо учитывать, и тогда ты получишь совершенно хорошие результаты. А что насчет фольклориады? Какие результаты в итоге получены? Вот ожидание, реальность Вы сопоставляются. знаете, я вам ли эти? скажу так, я сравнил это с Олимпиадой 80. Кто-то сравнивал это с фестивалем молодежи и студентов. В те еще 59-й, что ли, год это было, я уж не помню. Но, во всяком случае, это происходило, и все люди радовались, и сколько много было детей рождено после этого. Всякое вот это вот происхождение такое удивительное, метисов появилось много, колоритных детей, красивых. А сейчас это тоже напоминало, а мне напоминало это именно Олимпиаду 80-х годов, когда у нас Мишка-то улетел, но обещал вернуться. Приземлился в Башкортостан. Ну, конечно, что. И вдруг эта история вернулась в Башкортостан, потому что здесь примерно была такая ситуация. Ну, всех прекрасно поселились, замечательно кормили, замечательное общение. Ну да, масочный режим, ну да, в масках не совсем всех узнаешь. Но неважно, но на сцену выходили все свои, каждый свой коллектив уже так, как есть. Людям что же хочется видеть? И красоту, и обаяние, и взаимодействия какие-то. Ребята русской песни, они придумали, знаете, маску, надели, а на маске нарисовали красные губы. Они говорят: Надежда Георгиевна, ну вы же просите, чтобы губы были яркие, были видны. И мы нарисовали. И когда выходят на сцену, народ говорит: о чем дело? Что происходит? Они говорят: а вот у нас так вот, с красными губами, значит, считайте, что мы перед вами такие, какие есть. Да, подготовлены. Ну, по поводу красоты, то, конечно, у вас ансамбль очень красивый. Я уже говорил и повторюсь снова. У нас хорошие девчонки, Ну, ребята, конечно. все замечательные. Да, мы разные, но даже красивые. в гражданском, посмотрите, какие вот, за счет улыбок. Вы знаете, мы это сделали специально. Нас всегда привыкли видеть в народных костюмах, но они достаточно тяжелые, объемные. После вчерашнего завершения они должны были просохнуть, не скрою, и привести это все в порядок, в надлежащий вид. И нас редко кто видит, как я говорю, в обычной одежде, куда приходят девчонки и мальчишки. Вот сейчас мы решили вот так перед вами предстать, и я думаю, что это не совсем плохо. Зато мы есть такие, какие есть. Это очень важно. Это для нас очень важно. Это вы правильно сказали по поводу того, что просохнут костюмы, а то все же думают, что работа артиста, она такая: ну Нет. что там, вышел, улыбнулся. Сутки люди не спали, сейчас улыбаются, Да, ну, перелеты, конечно. гастроли. Тяжелый труд. И потом костюмы настоящие, потому что с нами работает профессиональный художник. Это не наша хотелка, мы хотим именно так. А художник видит каждого человека индивидуально. Вроде бы, знаете, разная конструкция костюма, разная цветовая гамма подобрана. Но вместе с тем, когда смотришь, понимаешь, что это ансамбль. Это едино, это очень важно, потому что надо подчеркивать индивидуальность каждого человека. Не раз был ваш ансамбль у нас в Уфе. Не и раз. еще будет 21-28 Будет, кстати, да, кстати августа. сказать, глава региона принял решение, что нам можно приехать сюда в конце августа. Здесь будут проходить мощные соревнования. Здесь много происходит событий. Да, они все под контролем, бесспорно. И мы с удовольствием приедем и поработаем не только в крупных городах, но и в тех районах, и встретимся с теми людьми, которые живут на местах. И будь то деревня, районный центр, неважно. Но зато это для них будет прямо вот мы приехали к ним, встали на площадь или там пришли в Дом культуры и это сделали. Понимаете, никто не отменял никаких правил, режимов в этой ситуации, но все равно общение с людьми необходимо.
Нужно сказать, да, поддержка. название мероприятия, Название что оно с большой историей. Да, фестиваль «Марафон песни России». В этом году нам 15 лет, и 15-й юбилейный, маленький юбилей, но наш это юбилейный год. Мы ездим по разным регионам России. В данной ситуации мы приезжаем к вам, дорогие мои, в Башкортостан. График позднее сообщим. Следите за нашими соцсетями, мы обязательно сообщим. Ребята, мы вам сообщим, а вы озвучите. объявим. Мы Да, обязательно. именно где мы будем, в каких местах, в каком районе, куда мы отправимся. Здесь очень серьезная команда, прекрасное Министерство культуры. Вообще у вас, я хочу сказать, команда главы фантастическая. Работают четко, с пониманием, с ответственностью. Команда Хабирова. Да, да, именно. Я чувствую. Так, давайте я с вами Давайте, объединюсь. давайте. Давайте еще раз. Мы Команда Хабирова. Едем Повышение дальше. жду, повышение. Дай Ох толкать. ты Шеф, я какой, слышал, да-да-да, нет? повышение. Друзья, поддержим, человек хочет повышения. Что ему не дать? В конце концов, этого повышения. песню. А я хочу сказать, сейчас мы споем одну побосеночку, которая в адрес, потому что Башкирия удивительное место, где можно проводить роскошные мероприятия и получать удовольствие. Не только для людей, которые удовольствие получают, для нас тоже. Это очень важно. Ну давайте, ребят, начинаем эту побосеночку. Приветствие для Башкортостана. С фестивалем! Мы Уфу не забываем, с фестивалем приезжаем, будем петь и танцевать, всей страной зажигать, Будем петь и танцевать! всей страной зажигать. Ай-яй-я, ай-яй-я, нас встречай Башкирия, ай-яй-я, ай-яй-я, нас встречай Башкирия. До новых встреч на фестивале «Марафоне песни России». Да, мы будем вас очень-очень ждать в августе. А тем временем фолклориада продолжается. И завтра новые гости в эфире программы «Салям». Не пропустите. Пока-пока. До новых встреч.